очень важно. Мы плетем сети, мы вяжем, мы шьем. И даже если сегодня нам скажут, что армия обеспечена на 100%, мы будем продолжать делать своими руками а, то, что мы делаем. Почему? Потому что то, что сделано своими руками, сделано с молитвой, сделано с любовью, это все обереги. И это очень важно. Мы гордимся тем, что на сегодняшний день, и дай Бог, чтобы эти слова, в общем-то, остались в силе, до сих пор ни один человек, с которым мы общались, вот, командиры, там, солдаты, которым мы передавали какие-то свои поделочки, обереги, изделия, сеточки, все они живы, продолжают воевать. Потому что мы делаем это все с огромной любовью и с пожеланием чтобы из воли к победе. Но это не, не только вот эта цель. То есть это первая цель. Вторая цель – это чувство сопричастности, которое нам нужно. То есть наша работа нам нужна не меньше, чем наша работа нужна армии. Потому что каждой из нас нужно чувство сопричастности, потому что мы вместе куем победу. Видите, когда нас находят люди, от а без невозможности что-то сделать, что-то предпринять. То есть мы даем нашим людям возможность почувствовать свою сопричастность и нужность. Следующая наша задача. Мы информируем о нашей работе. Не для того, чтобы пиариться. Это пиар такой, знаете, мы рисуем, и порой рисуем не, не меньше. Да. Значит, для чего мы информируем о своей работе? Во-первых, чтобы привлечь э, людей, чтобы, чтобы они тоже понимали, что они могут э, точно так же сопричаствовать э, к общему делу. И вторая наша задача это вот именно информационная война. Вот здесь вот прозвучало, что э, вы разговаривали с людьми, да, и они говорили о том, что э, мать сказала, что она не может ребенка лечить ДЦП, ни одна женщина нормальная, адекватная, если речь идет о здоровье ее ребенка, не будет говорить, мне нужно лечить ребенка, но я боюсь назвать свою фамилию и озвучить свою проблему. Когда мы беседуем с людьми, и начинается вот такой вот треп, кого-то забрали 12 часов, Кому-то я не могу там помочь, и то, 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 то. Следующим вопросом, фамилия, телефон, я тебе помогу. Давай мы вместе пойдем, мы обратимся, то, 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 то. Не буду. Или это была соседка, или это была знакомая, или я боюсь. Теперь следующий вопрос. Когда мы слышим, может быть, я не знаю, но это наша позиция. То есть мы считаемся бойцами информационного фронта еще. Когда мы слышим, мне все равно от своих э, ровесниц. Мне все равно, какой будет флаг, хоть хороший, лишь бы не стреляли. Мы не киваем согласно головой, мы не улыбаемся мило из-за того, чтобы было гражданское согласие, а мы говорим четко и однозначно, мне за тебя стыдно. Именно ты, лично ты виновата в том, что сейчас стреляют. Ты не знала, к какому корыту присоединиться. Ты не знала, ты считала, ты у тебя кроме живота и ротового отверстия, у тебя должна быть совесть, у тебя должна быть душа, у тебя должно быть сердце, у тебя должна быть ответственность перед будущими поколениями. Вот что должно быть у тебя в первую очередь. И это ты лично, да, ты моя подруга, ты моя ровесница, ты мой там сват, брат, сестра, муж, любовник. Ты виноват в том, что сегодня стреляют именно твоя позиция. Винов... Ты лично виноват. Никто, не кивай, ни на Порошенко, ни на Юценика, ни на Тимошенко. Лично ты виноват. Что делать? Пересматривать свою позицию. Смотреть, что делаем мы. И лично, вот у Высоцкого есть такое, помните песню, и этот небесный квадрат не покинул. Вот каждый из нас держит свой небесный квадрат. У каждого есть личная ответственность за то, что происходит сегодня. И мы не должны нашим горожанам вот так вот э, давать им возможности говорить о том, что мне все равно, какой флаг, а мне не все равно. И мне за тебя стыдно. И ты позор. Позор моего поколения. И есть другие люди, такие же ровесники с такой же пенсией. И они не только выживают в этих условиях, они помогают, находят каждый день возможность помогать армии. Потому что это наши дети. Это наши внуки. И в то время, когда ты ноешь и сопли пускаешь по поводу того, что там сахар подорожал на две копейки, наши дети и наши внуки лишаются ног, рук, зрения, жизни. Вот об этом нужно думать. Скажите, у вас есть опыт, который вы можете каким-то образом формализовать? С другими, с группами, мы то, каждый движение... день информируем о своей работе в Фейсбуке, например. Понимаете, э мы все друг друга информируем в Фейсбуке. Сейчас наступило время, когда мы должны друг друга лечить, да. потому что Фейсбук это возможно хорошо, но э живые контакты, э живое человеческое общение, живой общение сейчас просто разомнится. Нам буквально на днях обратились с такой просьбой, создается новая волонтерская группа сможем ли мы помочь э, э, передать свой опыт. Мы сказали, конечно, пожалуйста. У нас такой опыт есть. Несколько месяцев назад к нам приезжали славяне, э, и, создали, создали, создали. и сказали, что вот у нас есть такое, такое желание, мы мы поделились всем, как мы плетем все эти, кому мы их передаем, какие у нас выкройки есть, то есть как мы балаклавы, все-все-все-все. Девочки начали, они очень мощно стартовали и в каких-то моментах теперь уже нам приходится у них учиться, потому что они освоили какой-то другой вид продукции нашли какие-то методы э, решения вопросов и несколько месяцев назад это вот мы приглашали вас как раз на нашу встречу мы решили создать координационный такой центр совет э, между волонтерами не всем это было воспринято ну как бы э, схвально да потому что решили что кто-то хочет себя поднять мы это как говорится на добровольных началах организовали мы собрались вот э, были международные фонды и данные Значит, со Славянского девчата, мы координируем сейчас наши действия с Авдеевской, с Артемовском и несколько волонтерских групп хроматорска. То есть, если мы, мы не собираемся на вот такие собрания там длинные, у нас есть закрытая группа, где мы пишем, допустим, еду туда-то, нужно то-то, то-то, кто поможет или кто посоветует, где вот это достать, то же самое оружейное масло. Вот в таком плане у нас небольшой координационный центр существует. Ну, таких центров много, и групп таких признаков достаточно много. Просто нам приходилось, приходится сталкиваться с чем. -то. В общении из каждой из групп возникает ощущение того, что все говорят на одном языке, все понимают. Все говорят, что через волонтерство можно формировать причастность. Да. То есть волонтерство это, с одной стороны, мобилизационный ресурс, а с другой стороны, это формирует позицию гражданского человечества но при этом волонтеры между собой никак не могут скоординироваться и выступить единым фронтом. Потому что вот сейчас э, я записал идею, например, привлечение школьников, ну не всех, не через там, э, систему образования, да, другие каналы, э, волонтерской деятельности. Э, как вы думаете, будет ли успех у этого, если это будет разовая точечная акция в Разовая ну, разовое точечное. мы проводили такое. У нас мы с четвертой школой э, прилили дети сети, то есть мы ну, привлекались к волонтерскому движению. Вот э, было такое и в восьмой школе. Но я знаю, что на вот на Западной Украине в центральной Украине дети больше школы больше э, привлекаются к этому Там сделать. проще. У нас э, Речь идет о том, что у нас в руководстве школ это большая наша беда. Вот в руководстве школ стоят в основной массе далеко не патриотичные люди. И пока мы не изменим вот эту верхушку, то есть они могут сейчас играть. Вот я хочу сказать, что мы со школой сотрудничали, да, мы пришли к директору, да, она согласно кивала головой, да, пожалуйста, плетите сети, там, учите детей фенечки плести, но закончилось это, может быть, не для, для телевидения, но закончилось это тем, что да, плелись мы, фенечки мы плели, сети мы плели, но параллельно начался такой достаточно жесткий прессинг по отношению к этой учительнице, которая выступила с этой инициативой. И не говорится же в открытую, что ага, ты патриотка, ты, значит мы тебя будем прессовать. Но просто на каждый урок приходит, Постоянно придирки какие-то начинаются. Она говорит э... Для кого? Ну, прощения, А может быть сейчас то время, когда и надо называть именно кто прессует? Ну, знаете, это нужно уже согласовывать с тем человеком, который открылся в ней и признался в том, что э, чем, чем это для нее закончилось. Понимаете? Ну, это не спешит, чем это закончилось? Да, да. да ни для кого не секрет, что у нас начинать нужно именно с этого. Вот. И что у нас до сих пор в руководстве школ находятся те люди, которых близко к, э, к образованию нельзя сейчас допускать, к воспитанию украинских патриотов украинских детей. Я, честно говоря, свято верила, что когда нас освободят, что, извините, моя невестка, сепаратистка, жена брата, директор славянской школы 15-й, которые обращение записывали к Порошенко и все, что она пойдет улицы подметать. А она любисенькая, продолжает поздравлять школу приезжает к ней из Черкасской области замгубернатора, школу восстанавливают, она ездит в Черкасы, там проводит круглые столы. В сентябре месяце даже получила почетную грамоту от губернатора за постановку физического уровня физического воспитания в школе. Они те тоже они будущих готовят вот таким образом. Спасибо. Но я немножко другое имел в виду. Поэтому сказал, что каналы могут быть человек, разные. Не нет, нет, вы да? это, это... Я а. имею в виду как раз таки, когда сказал о каких-то разных возможных каналах, потому что вот централизованное да. привлечение детей невозможно, не нужно, может быть. В Харькове та же самая история, практически по всему востоку Украины. Более того, такие случаи даже в Тернопольской области сейчас есть, поэтому это особая проблема. Корпорация работников как образования у нас в стране. Это а? вы знаете, дети с большим удовольствием вот. плели все эти в школе, когда мы, в общем-то, принесли, они в очереди прям друг на другом стояли, мы организовали среди младших школьников, а с другого крыла школы прибегали и не с такой завистью. Помните, как у Марка Твена э, Том Сойер э, берет забор, а остальные смотрят, боже мой, как же мне тоже этого хочется. Мы, мы, об этом и говорим. То есть нам надо создавать механизмы причастности через деятельность. И это возможно как раз используя движение волонтеров. волонтеров. Вот, есть уроки труда. Видите, меня, ну, мы как в советское время таблетки все время делали, как до сих пор их делают Можно отвести сетки, можно что-то еще. Что вот как раз там причастность, которая, которая, да, можно там Подключиться к отделу. А кто, кто, кто должен выступить с инициативой? Вот же вопрос. Прямая угла власть. Прямая власть. Губернатор и прочее. Дальше, отдел образования. Дальше оно должно доходить до самого э, далеко живущего. Да, нам следом ходили, учительницы других классов. Мы провели урок труда. Наплели феничек, каждый ребенок свою фенечку и мы э, передали солдатам, наши тарансиировали все это. А за нами следом ходили, а когда гражданька ваша в следующий раз придет, а в наш класс тоже придите, в наш класс придите. И вдруг это все замечало. Почему? Потому что директриса сделала да, а потом сделала вот так вот за спиной нет. «да». Понимаете, поэтому мы должны сверху начинать, а мы готовы и обучать, и либо ну, как раз Либо, либо вот это все. Есть ниточки, да, отследить то, слабое звено, начальник отдела образования, то, или <к flagship> директор школы, или это учительница, или это классный руководитель. Так. То есть во всей этой цепочке нужно найти то слабое звено, которое давно нужно убрать. Еще о роли журналиста. Вы знаете, на, на, мой взгляд, искусство журналиста крайне короткий тест выйти на подбор. Я вам благодарен, что вы свои вопросы Проблема, о которой, например, я постоянно стыдливо молчу. А именно, отношения незначительной, а порой и переважной части жителей за нашими спинами, которые поддерживают ну, да. вот сейчас такая проблема в Артемовске. В Артемовске, который всегда был вроде городом военных, там всегда были наши сигналы когда-то там дивизия стояла а сейчас эти бывшие военнослужащие в открытую тем, кто будет оборонять актеров говорят, а вы нам здесь не нужны и вот наверное о причинах этого явления для того, чтобы определить эти причины иначе их устранять надо говорить именно как о болячках мы, к сожалению, слишком примитивно подошли вот война началась и наш народ объединился против агрессии. В общем, да. Но да, ну не везде. И как раз, к сожалению, не везде, в болевых точках. Мы, когда говорили о виновности украинских военнослужащих в обстрелах, Мариуполь, ну кажется, ну, ну прилетели снаряды, все видели, с какой стороны. Тем не менее, буквально на третий день уже значительная часть жителей говорила, что это специально обстреляли украинские военные. А тут то же самое. Мне вчера в вопросы сказали, что от встретила врача, И все видели, что это 14. Вот. И, вот, и, наверное, заговорила такой проблемой, мы так и не вышли на, откуда она, почему она, почему люди так говорят. Мы на этот вопрос не можем ответить. Вы они объяснили, они сказали, что мы ну, же не сумасшедшие, если мы все что не будем. А это и есть информационная война. Потому что кто-то слушает, кто-то читает, а кто и, и, и агенты в тут, которые продолжают свою работу. Они пытаются и пытаются для себя найти логическое оправдание. Другого логического оправдания они найти не так, могут. Вот, вами, это знаете, это есть не есть, уровень, нет, психолог мне не даст собрать, что говорят, спор сам по себе никогда не приводит к результату, если люди не стоят на одной платформе. Если идеологические платформы в мозгах разные, то во время спора он просто найдет еще аргументы, чтобы подтвердить свою правоту. Так вот, получается глубже. Информационная война, она что-то формирует. А мы говорим о уже сформировавшихся идеологических платформах. Вот на, как нам повлиять на вот эти идеологические платформы, чтобы этих людей привлечь сюда. Люди хотят верить тому, что совпадает с их взглядами. И, совершенно верно. Если не убрать эти платформы, а что, за что они цепляются? Да? Ведь надо говорить, что кому война, кому мать родная. Жители Артемовска, живут в Артемовске, они прекрасно знают, они прекрасно с друг с другом все общаются. Они, когда они видят эти фуры угля, проходящие с одной стороны на другую, то видите, у меня, а они каждый день для них дорожают продукты питания и все остальное, и они ощущают это на себе. Так они скажут, конечно, они для себя найдут 25 аргументов, почему власть это плохая. Поэтому мы должны начинать, прежде всего, э, с себя и с того, что происходит. Если мы сами себе не поставим диагноз, что у нас большая огромная проблема в коррупции, и вот надо начинать с этого этого, мы не поменяем эти реакции. Как только у них не будет аргументов приводить, почему они ну, не любят вроде. Не любят, да, украинскую власть или украинскую армию, не будет аргументов. Они начнут присматривать. Как-то не, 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 было, не было, не было э, как бы случая просто сказать о таких вещах. в 2004 году проходил серьезный тренинг с американскими журналистами, которые учили эти. Собственно, опять-таки журналистами, которые работали в зоне военных конфликтов и так И они говорили о проблемах свободы слова и свободы, собственно говоря, подачи информации, собственно, военных конфликтов. И говорили о войне в Ираке. Так вот, в то время э, я хочу сказать о доверии к нам. На чем мы сейчас как бы теряем, ну, собственно говоря, и о той информации, которая подается по неофициальной мем. Значит, тогда официально было запрещено, и неофициально тоже был принят меморандум средств массовой информации о том, что количество жертв, в которые поступают американские солдаты убитые в Ираке, не оповещается официально, не называется. Было негласное соглашение о том, чтобы не размещать в средствах массовой информации фотографии мертвых американских солдат, которые приехали из Ирака, чтобы не размещать, не демонстрировать похороны, которые проходят в массовых количествах. Это в принципе очень тяжело тяжело и травматично для нации такие вещи говорить. То есть цифра, конечно наверное, в общей сложности, когда-то будет озвучено. Но в данный момент вот, э, ну, вот такая есть мировая практика. Это не только практика, например, украинской армии. Мы как-то не можем это достаточно серьезно воспринять, что война у нее свои правила. И, в принципе, иногда э, эту информацию, наверное, не подавая. В полной мере мы защищаем опять-таки своих же людей от каких-то стрессов. Я не знаю, правильно или неправильно, но такая практика мировая есть. И очень хочется просто попросить, чтобы информация, если подается уже армии, пусть она подается или не подается количеству погибших вообще, или пусть она подается честно. Потому что уровень потери доверия Информация, которая идет с украинской стороны, очень важна для того, чтобы те люди, которые сомневаются здесь, которые не знают, какую сторону принять, чтобы они нашли, кому доверять. Это необыкновенно важно. Вы никогда не будете доверять э, той стороне, которая обманывает. И говорить надо, не надо сравнивать, разные совершенно, американцы в Раке и украинцы, которые защищают свою землю Просите, свою мы землю о вещах. мы говорим о, людях, Нет, мы говорим о том, власть, что мы защищаем на следующий правду, момент а не тех, которые хотят и ошибаться. говорить надо да, да. и мы должны честно говорить, сколько погибло и, и то, что происходит как только мы начи да. начинаем да. хотя бы чуть-чуть врать все, сразу же сумасшедшие недоверия сразу же уважаемые журналисты и присутствующие сейчас на нашем обсуждении вот я хочу поддержать его коллеги. Знаете почему? Очень бывает неприятно, когда нанесли, например, удар по блокпосту, реактивной системы за огня, вот блокпост, вот с рассеивает. И журналист говорит, вы знаете, нам повезло, с правой стороны вебит снаряд. Тот товарищ, который это слушает, вот в системе онлайн, он говорит, о, на пол деления градуса смещу в левую сторону чтобы Элькс в конце концов накрыл вот этот блокпост. В американской армии во время иракского конфликта было принято подача информации с задержкой на четверо суток. Это было обязательное правило, и оно должно действовать. Нельзя говорить, я здесь вас полностью поддерживаю, об эффективности действий врага, потери в личном составе, боевой техники, это как раз свидетельство эффективности действия его артиллерии в первую очередь. Поэтому я не случайно сказал, у меня есть цифры по по объектам и так далее, но я заступник, но я вам их пока не скажу, придет время скажу. Спасибо, я подключусь и какие-нибудь вопросы, мы прямо переходим как раз.